ви ви любите Київ? За що ви любите Київ? Київ? Я люблю Київ, за те, що в Києві можна все. Пишу. А за що ви любите Київ? Очень классный город. Самый красивый, самая лучшая Украина, самая лучшая страна. я здесь родился. А можно вас запитать, зачем вы любите Киев? А просто, это мое родное место. Киев я люблю, за то, что Киев мой родной город, на самом деле. Киев это город-герой. Киев это мой родной город, и я его очень люблю. И я здесь родилась, я здесь провела всю жизнь, он очень красивый, и я очень люблю Андреевский. За то, что я в нем родился во вторых за то что здесь очень красивые девушки очень красивые ребята за то что он такой зеленый вообще атмосфера. за то что у нас такой мэр офигенный мэр у нас за это я его люблю ну больше Киев. можно за, за то, что все сюда подъехали. А вашейке все люблю не места у вас. У меня все очень любимые, особенно там проещина, борщевовка. Мои любимые места в городе Киеве. И, ну, а с... чему? Чему? Потому что там живут люди, которые здесь родились. Я люблю Киев за то, что он очень привитый. Приїжджаєш і відчуваєш себе як вдома. А ви з Києва? Я не з Києва. Ага, — А ви тоді часто доживаєте? Ні, я тут зараз живу, але я не з Києва. А У вас якісь любовні місця не схемлювати за місця, за людей. Якимось... Або там, ну. От приколи, любили... місце, це моя квартира. Я люблю дуже там на місце, де я живу завжди. Напевно, я перетворився вже в справжнього кияна, який не ходить по цікавих місцях. А живе на роботі, все по на районі. Каже, домерська Андріївський освіт. вот так уложен в трехмерном пространстве, так что вот как бы непонятно, как попасть из одной точки. То есть ты знаешь какие-то основные точки здесь, здесь и здесь. как доехать туда, туда, но между ними тут оказывается огромный район, полный каких-то странных непонятных вещей и непонятно, как он туда помещается. Я люблю расслабленность этого места, люблю, еще тут можно доброе Свитле, тепле. Да. А, мне нравится что киев это большая деревня ага. а чему сейчас да я такое таковражение а, ну в киеве как в деревне всем всех знают ну как бы а, просто я сам из Петербурга самое за что и Украину, за хаос. Ага. <соц> <соц> а, Чего мы это навозим? Я, а, я чё... имею в виду, что непредсказуемая страна, и непредсказуемый город. Ага. Вот. Иван... А в этом есть определенные плюсы. Вот когда я еду в Европу, я дня за три устаю от предсказуемости того, что вокруг происходит. А в Киеве от этого невозможно устать. Ага. <соц> То есть много разных сюрпризов. Вот. Много плюсов, много минусов. <соц> люблю плюсы, не люблю минусы. А какие плюсы вы любите? Люблю Днепр очень. За то, что у нас есть Днепр. За то, что он берет на себя много энергетики негативной города, и она утекает города город дальше. Я его никогда не любила, а когда его покинула, стала очень любить. Это город равновесия, город нулевой отметки. Город не случайно сюда лет назад моя прабабушка ходила молиться в печерскую лавру пешком ведь здесь действительно повышенная духовность и на какое то время я наверное не понимал что этот город это уникальное на самом деле место вот. и это город по которому нужно ходить в котором нужно жить в который нужно любить Так и держать. С одной стороны, вот это вот деревенство, в этом очень уютно находиться, в этом очень приятно жить. Но при этом тут ничего не происходит в плане искусства. Я думаю, это всем известно. К сожалению, ничего не происходит. В плане искусства тут тоже деревня, да, и выбираешь. Тебе нравится тут жить, если тут что-то делаешь, то лучше делать это, конечно, не здесь у нас хорошая, люди живут в городе, И атмосфера очень хорошая. Люди в Киеве открытые, не заангажированные разными там, модными тенденциями, московскими там всякими такими. Я уже назначила, что в Киеве люди долго сплетнили. Людям подход нужен. Привет, девчата. Скажите, пожалуйста, что вы любите такие? Это такое место героя. Нет, за то, что к нам подходят вот такие люди, как вы. Это очень мило. За все хорошее. Не знаю. Добрий день. А скажи, будь ласка, за що ви любите Київ? Я на самом деле не з Києва. Ага. А, ну можна і любити, і не будучи з Києва, в принципі. Ну да, ні, Чим? не люблю. Ага. тобто ви не... Ви не я не... люблю музику, не Київ. ж Чем вас любите? Або за що ви любите Київ? Я И все а навколо мене все чудово. Я Киев люблю за зеленый, то что он такой зеленый, красивый. И как едешь по нему, проходишь или сидишь, стоишь, лежишь, всегда видишь эту зелень. Я люблю за зелень. А, ну, в Киеве в травне месяце уже хороший час. Найкращий час в Києві. Початок літа. Початок осені. Взагалі літо дуже класно в Києві. Пробок немає, всі валять. В першу очередь Київ це мать городів русских. Ага. Это... Це багато можливостей та багато зустрічей, багато вражень, багато квітів, багато сонця. Ну, я думаю, що Київ дає багато можливостей себе проявити, напевно, через це. За те, що я тут розвинулася особистість. Все для людей, все для вдохновених. Дякую. Так что, дякую, місто. Лишайся таким.